Доминирующую тему недели подхватил открывшийся в четверг Петербургский международный экономический форум. Многие иностранные компании принимали решение об участии в работе русского Давоса под сильным политическим прессингом. Так, например, американский посол в Берлине выразил официальную позицию Вашингтона, согласно которой участие в форуме может стать, цитата, «неадекватным сигналом, не соответствующим ситуации». Конец цитаты. Примечательно, что в заявлении не делалось различия между американскими и европейскими компаниями. Итог: 146 мировых корпораций, 450 крупнейших российских компаний, около 7 тысяч участников из 62 государств. Такова статистика форума. А по поводу позиции Соединенных Штатов мне вспоминаются слова, сказанные когда-то Жаком Шираком. Они упустили хорошую возможность промолчать. Петербургский международный экономический форум. Начало работы. Репортаж, подготовленный корреспондентом филиала НВК «Саха» в Санкт-Петербурге Анастасией Борисовой. В этом году Петербургский международный экономический форум проходит уже 18-й раз. Основная тема дискуссии этого года – укрепление доверия в эпоху преобразований. Архитектура программы организована в соответствии с темами: управление рисками для стимулирования роста, раскрытие конкурентного потенциала России, управление прорывными технологиями и адаптация изменений. В рамках форума проходят конференции, круглые столы, брифинги, направленные на решение важнейших экономических вопросов. В панельной сессии первого дня «От вызовов к возможностям. Действуя сообща» присутствовал министр финансов Российской Федерации Антон Силуанов. Одной из важнейших тем сессии стала тема нашумевших санкций. На наш взгляд, в этой ситуации самое главное продолжить тот курс, экономический курс, который Россия проводила. Правительство приняло решение об ускорении реализации тех дорожных карт по созданию лучших условий для бизнеса, которые мы наметили и которые растягивались на несколько лет. Задача состоит в том, чтобы реализовать их как можно быстрее. И это будет нашим ответом на те санкции, которые сегодня действуют. Более 70% мирового объема производства приходится на Корею, Японию и Китай. Большой тройке азиатских держав не хватает ресурсов, и России представляется возможность существенно расширить экономическое партнерство в регионе. О том, какие стратегии следует избрать нашей стране при налаживании экономических связей с Северо-Восточной Азией, шла речь на панельной дискуссии первого дня. Мы должны не бояться нормальных вахтовых поселков, так как это делается во всем мире, в Канаде и так далее, и в той же в Австралии. Сейчас у нас этого в ментальности как бы нет, и все считают, что надо кого-то завозить, заселять, но чем там люди будут заниматься, и какие условия жизни, и насколько под это создана реальная инфраструктура, до конца, скажем так, я считаю, эти вопросы не продуманы. Для нашей республики Петербургский международный экономический форум также немаловажен. Ежегодно из Якутии приезжают делегации для участия в конференциях, семинарах и круглых столах. В этом году якутскую делегацию возглавил Алексей Стручков. Мы в рамках форума планируем презентовать экономический потенциал Республики Саха-Якутия для потенциальных инвесторов и для тех компаний, которые имеют интерес в регионах Дальнего Востока и готовы инвестировать в те проекты, продукты которых в конечном итоге будут востребованы в странах Азиатско-Тихоокеанского региона. В этом году на площадке экономического форума пройдут 3 сессии саммита лидеров глобального бизнеса, а также несколько круглых столов, посвященных развитию экономики регионов России. Форум начался сразу на следующий день после подписания очень знакового для нашей республики газового контракта между российской компанией «Газпром» и китайской компанией CNPC. Мы надеемся, что в рамках тех дискуссий, которые пройдут здесь, на площадке форума, мы сможем уже, скажем так, продолжить те переговоры и те консультации, которые были начаты уже в рамках реализации достигнутых договоренностей между Российской Федерацией и Китайской Народной Республикой. Новшеством этого года станет проведение специализированных сессий, посвященных СМИ, в работе которых примут участие представители крупнейших мировых информационных агентств. Журналисты обсудят основные тенденции, стоящие сегодня перед глобальным информационным сообществом, и влияние мировых СМИ на экономические интересы международного бизнеса. Анастасия Борисова, Егор Максимов, Дарья Борисова и Лидия Андросова. НВК «Саха», Санкт-Петербург.